В церкви «Живые камни» прошла презентация художественной книги «Не легенды, а судьба». Идея написать историю библейских героев и как двигаться верой в наши дни пришла служителю церкви Валентине Гараниной. Эта книга – истории обычных людей. Желание автора, чтобы, читая эту книгу, люди на примере библейских героев смогли бы понять, как Бог действовал в их жизни и как Господь сегодня действует в нашей жизни то, что описано в этой книге, это библейские персонажи. Но мне, но мне захотелось вплести те эмоции, которые я видела в людях сегодняшних, с которыми я общалась, которые как бы они переживали. То есть э, я попыталась добавить эмоции к тем историям. Если бы они могли рассказать свою историю сегодня нам, как бы они ее рассказали? И моя идея не в том, чтобы, знаете, было понятно, вот это хороший герой, это плохой, значит, Бог сделал это, ответил здесь на молитву. Мне бы хотелось, чтобы они стали такими же, знаете, мы украсили этот зал, потому что эта книга — это истории обычных людей, как наша с вами история. Когда я прочла эту книгу, я была просто в восторге. Почему? Потому что для меня многие эти персонажи стали ну, реальными, и я начала понимать, что э, я же могу тоже такое быть, как и они. То есть они проходили трудности, я прохожу трудности. Они проходили радости, я прохожу радость. Они с Господом решали все вопросы, я могу это делать. То есть для меня очень э, понятно стало это истории, они меня просто вдохновили. Это была благотворительная акция. Каждый присутствующий получил в подарок экземпляр первой книги из серии «Самые обыкновенные люди» и «Самый необыкновенный Бог». В ближайшее время в планах Валентины Гараниной выпустить следующий цикл рассказов. Специально для первого христианского телеканала СНЛ Анаид Агабабова, Наталья Венгелинская, Киев, Украина.